Моя героиня еще сегодня утром не подозревала, что в ее жизнь ворвется сюрприз-сюрприз. Что к ней подойдет неожиданно ее кумир. И уж тем более, что я буду ждать их в этой студии. Давайте посмотрим. Внимание. знаем а это Настуся Хребтань. Смешно. Спасибо. Разом со своим классом во-напрямую до одни из киевских шкил на открытый урок. Тема нашого уроку на сьогодні це раціональні вирази та раціональні дроби. Записуємо та на сьогодні математику доведеться відкласти, адже до школи приїхала найулюбленіша співачка Насті. меня зовут Настя Каменских. И сегодня я приехала к одной очень особенной девочке. К маленькой Настеньке, которая даже не догадывается, что я приехала делать для нее сюрприз-сюрприз. Ну что, пойдем? Скорее. Знаменник не ревню нулю. Далее. Здравствуйте. Вы... Я ворвалась в вас. Вы отвечаете, да, сейчас? Меня зовут Настя Каменских. Сегодня я к вам пожаловала как сюрприз-сюрприз. Специально для одной очень мужественной девочки. Настенький хребтань, выходи ко мне сюда. Иди сюда. <связавшись> я тебя сначала обниму, а потом вручусь. Это тебе первый сюрприз. Открывай. Давай, надо хорошо найти. Настю, вітаю! Ти стала учасницею проєкту «Сюрприз». Чекаю тебе у студії. Моя подорога підвезе тебе. До зустрічі. Діти, Настенька дуже мужественна. Ти умничка. Слухай, тебе чекають ще дуже-дуже багато сюрпризів і щось особливе. Так що поспішимо, щоб мені випізнати. Дякую велике, хлопці. Оце так сюрприз. Хіба когось зі школи колись забирала, Улюблуемая зверка. Ты с кем-то дружишь? У тебя есть какой-то лучший друг вот в школе. В школе ведь дружит между собой, а там земной. То дружит, то не двужит. У меня была такая история. Мне было тоже, кстати, Глиза вот так 12-13 лет, как тебе. И у меня у семьи не было денег. И была очень сильная зима. И не было денег купить теплую одежду. А ходить в школу надо. И моя мама мне где-то достала, я даже не знала у кого. У нее такие ботинки, теплые, очень теплые штаны и тулуп. И это было все для мальчиков. И я пришла в школу, в этом всем, и с, с меня начали смеяться. Но потом я говорю, вы ничего не понимаете, это очень-очень модно сейчас так ходить. Вот я не перестану на дом смеяться. Много пела, много создавала каких-то концертов. Вот, и я уже с самого детства знала, что я буду певица. Вот у тебя есть какое-то такое ощущение твое призвание, или ты еще не приняла какое-то решение? Я не приняла решение. К чему Настусе выявилось ягодную такой сюрпризву, и какие еще несподеванки чекает на ней? Дивиться далее, Адже просто зараз. Девчата, появятся в у студии. Встречайте Настя Хриптянь и Настя Каменский! Привет, солнышко! Привет! Настя, тебя рада видеть! Идем? Идем! К тебе в школу приходит Настя Каменских. Как тебе сюрприз? Я... Вы даже не сподиваны. Даже сподобался. Это так Рычала, как будто я вообще самошкольница. Я прихожу в класс, говорю, привет, я Настя Каменских, и все дети вот так. Это шок был. Я когда сказала, что Настюша, я хочу тебя попросить подойти ко мне. Она прям была в шоке, да? да. Мы рассказываем в программе Настюша о героях, которые спасают чью-то жизнь, рискуют ради кого-то своей жизнью, делают, в общем, добрые дела, такие, как ты сделала, чтобы все понимали, какой уникальный поступок совершила Настенька. У нас есть видео. Давайте посмотрим. Я Настя, мені 12 років. Я, я дуже люблю грати футбол. У нас дружна команда. Зараз я защитник. Але я б хотіла бути обтором. І я деколи не можу впіймати м'яч. боляче. У мене до кінця бока не розгинається. Це була неділя, 18 листопада. Йшов дощ, а я відійшла на город погромадити листя. А я поїхав товаришу там деяку послугу зробити. Песик бігав, він такий маленький, 5 кілограм. Пася. Чорний, а лапка в нього біля. Прив'язалась до того песика. Дітського садика в селі не було, і вона більше час проводила з собакою. Тоді бувала басам, і він обрасився. Я вирішила поставити на котел, щоб він висухнув. Там котел такий на 80 літрів, замурований в плиту, сама відійшла. Пес побачив, що вона відійшла і, і хотів спрігнути за нею. Він повернувся в гарячу воду, і я почула, як. Слін з Я хотіла, скоріше його достати. Перший лівом струмила. Настя розуміла, що це Ну, Просто тут така ситуація була, що другі її ну, Я їй казала, що треба було швидко щось взяти, ну, щоб тільки не руками. Вона яка, мама, я не думала про це. Я б хотіла швидко вирвати з води. Хотіла його приготувати, бо він найкращий добував. Лівою, то я шукала, а потім, коли знайшла, не, не могла одної рукою витягнути п'ять кілост, я вже двома. Коли я його дістала, то я вже питалася вирятувати. Мене ж на груди. Вона там десь бачила, що роблять масаж серця. Якщо людина не притомніє, то вона це все примінила на своєму другові. Кричала, бася, залишилася не малий. Не за ніяк писк. кричала, що собака погиб. Я кажу, а руки тебе болять. Я взагалі не чувствовала бо тільки дивилась на собаку. Так я перетерпіла. На правій руці клоча таке висіло, як то рукавичку медицинську так розірвали і так зняли. А ліва рука то там взагалі шкіри не було. Не вдівалися нічого, одразу побігли на дорогу спиняти машину до скорої добиратися. Їхали в машині. Я плакала, вона каже, мама, не плач, болі я такої не чую. Може, нічого страшного і немає. В неї боль це вже прийшла десь фактично аж через сутки. Не могла відійти від шоку. Я дуже любила басю. Не дав бакаби мама за ним. Це цього не зміниш, це не кіноплінка, що можна назад відмотати. З цим треба жити. Деякі осуждали її, що на, що ти так зробила, трохи обіжали. Там їй казали, ти вже каліка. Ніх от не каліка, в тебе пальчики роблять. Настю я горжусь. Дуже мужня дівчинка жертвує собою вона такий поступок зробила. Я думаю, що не кожен міг би так поступити. Я хотіла щоб в неї були рівні пальчики. Щоб в неї були здорові, красиві, ухожені руки. Це її мічта. Ты любила его очень, да, этого щенка? Да. Ты даже ни секундочки не сомневалась. Он вот упал, и ты сразу начала его спасать. Да. Я не чувствовала боли. Я просто вспомнила руку и не чувствовала боли. Главное было найти ее. Я думаю, что уже когда твоя ручка левая одна была в горячей воде, ты понимала, что ну, уже прежняя рука твоя не будет. Ты засовываешь вторую ручку, и тебе все равно. Ты очень отважная девочка, очень отважная. Я искренне так считаю. Не каждый пожертвует своими ручками красивыми, здоровыми, чтобы спасти чью-то жизнь. Ты молодежь. Я считаю, что ты очень, очень мужественная девочка. Вот и я желаю тебе, чтобы у тебя все получилось. И помни, что ты очень красивая и совсем можно справиться, поверь мне, совсем. Все, что сейчас будет происходить в студии это все только исключительно ради тебя. Настя, я знаю, что ты пришла и с подарками, и с музыкальным сюрпризом. Подарок от Насти Каменских в студию! Пожалуйста, Алекс, ставь сюда. Спасибо большое. Настюша, открывай. Давай. Ты рассказала, что занимаешься э, да. спортом. Я бы очень хотела тебе подарить спортивную одежду, так ты будешь знать, что я тоже занимаюсь спортом, что я тебе думаю. И спортивная сумка. Слушай, ну сюда футбольный мяч однозначно влезет. Класс. Я очень рада, что я с тобой познакомилась. Я -то... У -у -у. Настя, провожаем тебя за кулисы. И будем ждать моего появления на сцене. Мы не прощаемся. Настюша, как ты думаешь, кто номинировал тебя на участие в проекте? Даже не знаю. Но это очень-очень-очень-очень близкий тебе человек. Он тебя очень сильно любит. Тата? Это твой папа! Давай его пригласим в студию! <связываем> Василий Криптань, папа Настюши! Здравствуйте! Что вы думаете, Василий, об этом ее поступке? Ну, це дуже героїчний поступок. Якщо вона тварину рятувала, вже людини ніколи не кине біді. Коли дружина дзвонила, що ну таке случилось? Я прибігаю. Ну, спочатку хотів посваритися, ну а потім, як побачив, в неї шкіри не було на руках. Малышка, а можеш ти мені показати свої ручки? У тебе наційка були ожоги третій степені. на лівій руці, третій Б. Якщо четверта степень, це вже ампутують Звичайно, Чудом неї залишилися нервні окончання в цілі. А так би вона могла не відчувати пальцями там. Оцей шрам, холоідний рубець називається, то вирішає розігнутися. Із-за цього сильні болі. Так. Да. Він росте, його періодично треба зрізати. Цей великий палець повністю прирісся, отак, тут навіть не ріс, якщо ти хочеш, її там от велосипеда тормоз нажати. Вона ну, не може повноценно нажати, бо вона не настільки розгинається. Люди обращають внимание на ручки? Так. Да. Я тоді починаю плакати. Тяжко це вспоминати. Настюш. Ну не Давайте. Да вот. Маленький котенок. Ну так что-то просто тяжко и стало что Иди, я тебя обниму, маленький. Такой же хрупкий ребенок, такой же хороший. А если бы они стали прежними? Ну, стала бы вратарем. Стала бы вратарем? Да. да. И исполнилась бы твоя мечта? Да. Ну тогда, дорогая Настя, встречай нашу гостью. В нашей студии сегодня врач и эксперт проекта Я стесняюсь своего тела Людмила Шупенюк. Всю жизнь мы знаем. Здравствуйте, Люда. Здравствуйте. Здравствуйте. Это Настя, знакомьтесь, Очень это ее приятно. папа Василий. День. Присаживайтесь, пожалуйста. Люда, вы слышали историю Настеньки? Да. Удивительная девочка. И никого эта история не оставила равнодушным в нашем проекте. Вы, как эксперт, можете посмотреть руки Настеньки. И ожоги были достаточно глубокие. Да. И, и на второй ручке тоже. Ну, Чуть -чуть. ну тут ну, третья А. Да. Да. Вы уже провели четыре операции. 4 операции да. И нужно продолжать лечение. Не говоря уже об операции, о которой мечтает ваша девочка. Это еще большие расходы. Ну да. Я хочу пригласить вас в наш проект «Я стесняюсь своего тела» для того, чтобы помочь исправить вашу проблему. Сюрприз, сюрприз, Настенька! Проект «Я стесняюсь своего тела» сделает все возможное, чтобы твои руки выглядели как прежде. Верится тебе? Да. Точно? Точно. Я собі представляю, братар, Настя хрібта не пропустила чотири пенальті. Дуже вдячний. Я щасливий, бо хочеться, щоб вона була здорова, щоб все в неї сложилося в житті, щоб не було ніяких комплексів. Мы приложим все усилия и пригласим лучших специалистов для того, чтобы вернуть Насте, я думаю, в первую очередь, наверное, красоту, потому что, к счастью, функция сохранена. Да спасибо вам большое, Людочка, спасибо, мы вас провожаем. Ну как ты? Я тоже хотела целого. Даже мне не так сны, сны, что я попала на все по вам, чтобы мне забыть, чтобы нам было хорошо. Это все только исключительно ради тебя, потому что ты такая отважная девочка. Настя Каменских подготовила для тебя свой музыкальный подарок. Встречай! А может быть, тебе про все сказать, ведь я не буду спать, если не буду знать, за твой голос нежный, я сейчас готова все отдать. У -у -у -у. Бум, бай, бум, диги, бай-бай, засыпай, любовь моя, засыпай.

теперь давайте все вместе и с Настей песню про, про маму. О, мам, мы дома на кухне так хорошо. Мы посидим, поговорим о чем-то неважном. Папа пришел. О, мам, о, мама, если просто не хочу. И о мама, дома на кухне так, так хорошо. хорошо. Мы посидим, поговорим, все о чем-то неважном. Папа пришел, о мама, о мама, а если ты знаешь, о ком я молчу, но о нем говорит мама. Сегодняшнее выступление пронзительное. Спасибо тебе огромное. Спасибо, это, это было Это было правда, от правда, души. От души, потому что ты очень хорошая и красивая девочка. Я так рада, что с тобой познакомилась. У тебя уже есть две подружки. Маша, Настя. <связано> <связано> спасибо, мы тебе очень благодарны. А я хочу, чтобы вы поаплодировали Алексею. Сегодня он аккомпанировал. Тебя спасибо всем Знаете, большое. Спасибо, <связано> спасибо. Немских! Потрясающее выступление. Честно говоря, впервые вижу, чтобы Настя вот так как выступала под гитару. Это было исключительно ради тебя. Зрителям просто повезло, что они стали свидетелями такого действия. Да. Переживаю, что будет дальше, потому что я знаю еще про одну мечту. Настя, посмотри на экран. воздушный шар. Есть какое-то волшебство в этом всем. Очень похожее на то, что с тобой сегодня происходит. Никогда не летала на воздушном шаре? Нет. Охотила, да? Да. Честно хотела? Я думаю, что сегодняшний день ты запомнишь на всю свою жизнь. Сюрприз, сюрприз, Настенька! Вместе с нашими партнерами компании Kickstarter мы дарим тебе полет на воздушном шаре. Ну, То, что казалось недосягненным, можно это отримати. Спонсор показа торговая марка Киев Стар. Просто инновационно, краще. Ты хочешь лететь? Да. Серьезно? Серьезно. Скажи да, да, да. Папу возьмешь с собой в полет? Да. Прямо сейчас из этой студии ты отправляешься в полет на воздушном шаре. Держи свой подарок, он всегда, всегда будет напоминать о Насте Каменских и о ее сюрпризе тебе. Спасибо вам большое. Спасибо большое. Спасибо всем. Спасибо. спасибо. Super, ja. Vsettkje, malenke. malenke. Ти мене чуєш? А, я речу на везушному шарі. – Це класний зв'язок. Ой, Я така щаслива, що капець. – Круто! Да? Мені приємно бачити свою доньку, коли вона така щаслива. Цей день заповниться мені на все життя, бо це була моя мрія. Это... Это...